Починаємо конференцію після догового матчу плей-офф у будівельних племені. Представники будівельних автобуса Віталій Вентаняк або Дмитро Наполокова Коваль. Почнемо з тими Віталії. Як може процвіти сьогодні? Хочу привітати нашу команду з перемогою в цьому матчі. Гра була досить цікава. Ну, як для мене вийшло досить. Було тут кількість минут, відіграв якось за дві роти, що вони вхоють і поєдинок до смукований розвитку. Були момент, ну, провалу в защиті в мене, не стигав за маленьких переслугати. Ну, буду працювати далі і старатися під краще без Сьогодні ми покисили до близько 60 очок, багато краще, ніж ми зіграли вчора. І... успешно. финал Спасибо. Как можно оценить все как оценить серию? Я ожидал, будет чуть, -чуть тяжелее, да. Кремния не хватило, а не травмировался. И Ярославский пьяц где-то в передней линии, они чуть-чуть потеряли и в ротации, и в мощи. Поэтому, может быть, здесь, я думаю, будет нам чуть-чуть сложнее. Но для своей команды мы что-то наработали, сделали какие-то, сделаем какие-то выводы. Да. Поздравляю болельщиков, всех любителей нашей команды с выходом в полуфинал. Ждем соперника, да? сейчас заканчивается игра. Скорее всего, это черкасский мафа будет, да? и будем в ним, по готовиться. В а Богдан Байдер, Тренер, Вай, Богдан, еще можно сказать, по всей серии? Серия была, я думаю, для болельщиков интересная. Был открытый баскетбол, играли, можно сказать, почти без защиты, всех ну, много забивали. Думаю, для них было интересно. По нашей команде, хочу сказать, всем спасибо, для нас увы, сезон закончился. Какой бы он ни был, он прошел, я думаю, все получили хороший опыт. Поблагодарить наших болельщиков. Они у нас есть, приходят, болеют. Спасибо вам. И всю команду. Дальше будет. Сезон у нас, скажем, получился не очень удачный в плане того, что начали мы плохо, но потом был... Была серия победная, которая какую-то, скажем, ложечку меда в бочку дегте добавила. И в результате, в принципе, конечно, команда, команда формировалась на протяжении всего сезона. Изменялся состав, и ребята как бы притирались друг к другу. Но не совсем гладко это получается, и, соответственно, результат может хромать. Но, тем не менее, я поблагодарю всех ребят, с которыми я работал в этом сезоне. Они отдавались, старались то, как мог, насколько умел. Особая благодарность моя Богдане Байду, потому что, все-таки, как капитан команды, он, я считаю, что справился на своем позиции, на своем посту. И, соответственно, ну, подытожить, скажем, этот сезон мы выполнили свои поставленные задачи, и поэтому так, сезон для нас можно записать плюс себе в актив. Поздравляю команду Будивельника с выходом. Желаю ей удачи в следующем э, круге плей-офф. Ну, и побед прежде всего. Всем болельщикам баскетбола, любителям баскетбола, приходите, болейте за нас. Все это заради вас что команд, набирали передние линии три игрока да, в этих матчах. Перед следующими полуфинальной допустим матча. Насколько команда готова к разным ротациям, когда играют да, не, не все основы? Скажем, да? Ну, команда хорошо скомплектована, на всех все практически позиции свои опытные зрелые игроки. И это довольно-таки серьезная команда. Естественно, у нее есть все шансы побороться за чемпионство. По задней линии очень хорошая скомплектована Угод, филд, игроки хорошего уровня, надежные. Ну и по вашей команде да, финал в следующем сезоне, в все будет хорошо, но пока еще так. Вы же понимаете, есть крылатое выражение, в конечном итоге будет все хорошо. Obrigado, segunda cidade.